Лет. Uh, в двух словах, ну, что касается там, писательства, творчества, uh, на самом деле, опять же, я ничего никогда не планировал, <laughs> пока оно не случалось. Вот, uh, так сложилось обстоятельство, что когда я уже попал, попал, попал в спецназ, uh, я не мог особо ничего писать на Фейсбуке uh, того, что мы делаем. То есть я офицер, командир группы. И написать, а мы сейчас пойдем делать то-то, или мы вчера сделали это, это, это но это было неправильно, это закончилось у меня очень быстро, военной прокуратурой. Поэтому все, что я мог постить на Фейсбуке, а тогда уже было достаточно много читателей, это постить котиков, собачек, волонтерские труселя и писать стишки какие-то. Но они просто лезли, они постепенно выходили, выходили. Я им не придавал особого значения, и я их выплескивал просто. Надо что-то. Треба же прошу говорить. Да? Это, это про это. Но когда я с ранением попал в госпиталь в Харьков, для меня было большим удивлением, когда ко мне подошла супруга заведующего отделением и сказала, что она меня читает давно, и читает она меня из-за стихов. Я такой, ну ладно. И постепенно-постепенно этих стихов накопилось, люди начали приглашать меня на какие-то творческие вечера. Я решил посчитать, сколько же у меня их есть. Конечно, два дня я их собирал, ловил по Фейсбуку, потому что это практически невозможно сделать из-за устройства ленты. Теперь я уже умный, я их уже сразу, когда написал, сразу отдельный файлик. Получилась книжка, которую выпустили сами с датом. То есть я просто попросил кто хочет купить, может сделать предзаказ, я подпишу, вышлю. И предзаказов было такое ну, достаточное количество для того, чтобы оплатить услуги, услуги типографии. Но поскольку заказавших было опять же много, я пришел к своему знакомому и сказал: не хотите стать спонсором выпуска? Он сказал, сколько денег? Я говорю, столько. Он говорит, она продастся, я говорю, так уже продалась. он уже сколько людей заказал. Он говорит, хорошо. Ну, то есть в итоге у меня себестоимость книги вышла вот, ноль, ну, когда я ее напечатал. Половину я продал сам за эти деньги. Моя семья жила полгода, пока я там, ну, последние полгода, пока я довоевывал, хватало денег. Остальные тысячу экземпляров я раздал волонтерам, которые просили в народный тыл. Вот Татуся Бо вместе с Русланом Горовым умудрились продать книгу мою за пять тысяч гривен. И я после этого сказал, что надо было отдать им весь тираж. и центральный проект, и сказал вам. Да, ну, ну, ну это благотворительные цели, но все-таки это было забавно. Ну, собственно говоря, таким нехитрым макаром я стал чуть ли не самым высокооплачиваемым поэтом этой страны, потому что когда Красовицкий узнал, что я 100 тысяч гривен заработал на стихах, которые он сказал, что они никогда не продаются и вообще-то никому не надо, то есть это только на личных встречах. Я сказал, ну ты же говорил на личных встречах. У меня он в 20 тысяч в Фейсбуке, что я не могу 2000 книг продать. Могу, ну, вот, собственно говоря, так, так, я, так я стал поэтом. Потом, когда, что касается военной литературы, я до того, как приехал в Днепр, успел немножко помочь, ну, это был мой проект на армии FM, сектор L по военной литературе, я хотел наоборот стимулировать ребят, чтобы они писали писали и записывали то, что они чувствуют, хотя бы там делали какие-то пометки, потому что это мало того, что история, это новый такой виток литературы. Практически, если мы посмотрим на историю литературы, каждая волна связана с войной. И я думаю, что у нас ждет очень интересный пласт литературы военной. А в связи с этим мы вот, некоторых вдохновил, одни сейчас делают курсы для военных, как писать книги, другие собрали выходит книга «14 друзей Хунты», 14 авторов, собрали, ну, антология, там, 13 прозы, и я еще там свои стихи вставил, потому что мне лень было прозу вставлять, то я уже стихи отдал. Прекрасный сборник получится, там Паштета тоже есть, его рассказ. Что касается, еще вышла книга «Саурмагила. Военные дневники». Опять же, я на пяток, как Фольо попросила меня написать. Я говорю, я могу написать только о штурме, на котором я был. Я на обороне не был, но вот на обороне был мой товарищ, который не был на штурме. И у нас получилась книга из двух частей. Там 20% моих, 80% его, потому что оборона была гораздо тяжелее, и ребята прошли через плен, то есть там, там серьезно. И Андрей Пальваль, который писал вторую часть, он перепрожил это, он больше года писал. Для него это был такой, как перепросмотр психотерапевтический для себя. И получилась великолепная книга. Ну, я я считаю, я не читал его часть, вы понимали, я пока еще не могу читать о войне, хотя вел радиопередачи про военную литературу. Для меня слишком пока тяжело. Я даже он когда хроники гибридной войны просто открыл там, где я был такой, ой, здесь дата не та, здесь дата не та, вот тут надо поменять. Собственно говоря, эта книга вышла уже, она была представлена, я даже. Свой тираж там допечатали мы свое сделали, продали, но презентация только на следующей неделе первая будет в Киеве. А в Днепре, кстати, 7 августа, скорее всего, будет презентация. Я думаю, что, может быть, здесь сделаем, если договоримся, как раз будет годовщина взятия Саурмогила. Приедет как раз автор и расскажет. Мы оба русскоязычных, Андрей из Харькова, я из Киева, но вот уже осенью на Львовском форуме будет представлена украиноязычная версия. С цветными фотографиями. Это документальная книга. Но когда я ее писал, я столкнулся с таким явлением, знаете, как самоцензура. Ты понимаешь, что война не закончена, и каждое твое слово может быть использовано против тебя. Ну, как это было с моим постом буквально там двухнедельной давности или трехнедельной когда все российские СМИ, СМИ растережировали, что вот, рассказал правду о войне там, и так далее. Хотя для любого человека, который был на войне, это, так, это смешные вещи, которые само собой разумеющие. Но явление самоцензуры было. Поэтому я спокойненько, не торопясь, писал роман, потому что под видом романа, под видом фикшн, художественной литературы можно писать правду. И написать вначале, что все совпадения случайные, и уже претензий нет. Поменял пару имен, и все, претензий к тебе нет. Ты можешь писать правду, можешь выдумывать. И никто, кроме, кроме тех участников, которые были, не знает, правду ты написал или неправду. Вот будет забавный. Выйдет осенью роман. Я его планировал выпустить зимой, это а не успел. Ну вот, выйдет он осенью тоже, я думаю, к Львовскому форуму. И вот на самом деле я уже год назад, даже больше года назад, я анонсировал книгу детскую, но ну, забросил. Забросил, я не мог найти иллюстратора, который бы меня удовлетворил в плане, как я хочу. Я уже знайшел. Вот. Ну, я удивился тому, что я когда-то сыну это сказал, что я пишу, а, сын вот меня буквально там 4 дня назад, когда я был в Киеве, он меня спрашивает, ну что там твоя книга, там як там выходить в тебе? Такой вот, а как книга? Ну, вся про этих детей высокой травы, что ты там. Такой, я тебе там. <laughs> я понял, что надо выпустить все-таки. Говорю, тебе интересно? Он говорит, да, очень интересно. Ну, а я, я с детьми, скажем так, я уже русификацию свою преодолел в плане детей. Дети у меня полностью украиномовные. От рождения даже, можно сказать, от зачатия. Но... Вот. Но я лично такой, в социальном плане, все-таки оккупантомовный. Окуп, Поэтому роман я буду писать на русском языке, потому что я, к сожалению, не владею теми способами художественной мысли. Я, честно говоря, ну, мне стыдно, но я первую украиноязычную книгу прочитал уже в институте. Мне хватало в школе отмахиваться христоматиями, я их по диагонали просматривал, а зная, как там. Расскажите про образ, образ Меланки, да, там это такое, какую-то ерунду сказал и все. Я проще. помню, Гафейка ловила, Хостя, не, я, я очень люблю украинскую не, литературу. Очень красиво. А, да, я, первая книга, которую я прочитал, была от ловы Багарянова, а вторая книга, это был «Гарри Поттер» Абаба Галамаги, который великолепно переведен, и я просто прусь я даже фильмы ищу там на украинском языке, чтобы это было, мне, мне нравится. Ну, сам мне стыдно, но пока я не могу, не смогу, наверное, никогда писать. Стихи могу писать на украинском языке, а Нет, прозу я вряд ли смогу. Постыдного я ничего в этом не вижу, но это мое мнение. А Максим, а стихотворение входило Или ты на прочитать одно, два. Ну, это не, не надо, надо, надо. Ко, а, их. Друзья, кому интересно будет по поводу ну, стихотворений. Как себе, да. а, вы можете мне написать в личку, я вам пришлю электронную версию. Там Все, все нормально. А, ну, тут первые книги. На самом деле, сейчас будет опять же осенью выйдет вторая, то есть уже опять накопилось на книгу. Я решил повторить тот же маневр. Сейчас с макет делают книги стихотворения. Ну, в общем, вот так вот нехитрым макаром я стал писать что-то. Писать...